E volavo felice fino al del sole ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava soltanto per te. Ciao, we are Bonaparte e Elve. Voglio stare qui con te, vivere per te, solo per te. Questa notte sarà l'immensità, l'amore tra noi, fai più finita. В принципе, как все гениальное, это просто. Хороший шведский композитор, отличные итальянские поэты и супер-латышские певцы. Все началось с ничего. Дело было вечером, делать было нечего. Собрались мы все разные певцы у Раймонда Вальдемаровича на чаек, ну и заговорили о Евровидении, и как раз напали на эту песню «Tomorrow», которая называлась изначально. И Раймонд сказал, что вы же все прекрасные певцы, почему вам не объединиться? И, в принципе, мы так и сделали. Ребята, давайте жить дружно. И пусть всегда будет солнце, Евровидение и хорошая музыка. Нам бы хотелось, чтобы эта песня стала гимном для всех любящих людей, не только в Европе, но и во всем белом мире.